позолотило солнце купола. День новый получил благословение. Остатки сна отбросила земля, росою совершила омовение. Она готова радовать людей хорошим урожаем, пышным садом, где будет место встречи всех друзей. Но быть для них совсем не хочет адом. Сумей с природой слиться, человек, услышь же крик отчаяния беззвучный. Живи достойно данный Богом век, попробуй изменить сей мир бездушный. Красою восхищайся тихих рек, забудь о злости, в омут всех влекущий.